Такого вища точно не бачили. Поки фанати Путіна святкують перемогу, інші громадяни Ерефії вимолюють допомогу. Наші проживає багато многодітних сім'ї, пожилих людей, які питаються своїми силами, відновити те, що... несла вода. Обещанные на собрание помощи с люди так и не увидели. И не побачат, швидше за все. Або путинисты сделают выгляд, что не помечают, что происходит у них под носом. И все, что происходит, начиная от бытового, там, устроить ребенка в садик – это проблема. Устроить ребенка в школу – это проблема. Там, поступить куда-то – это проблема, потому что нет денег, бюджетных мест все меньше и меньше. Будет ли ребенок работать, непонятно. Где, где, какие будут зарплаты, где будут жить, как, как это все будет. Это вот все даже на бытовом, это все зависит от управления. Понятно, что это на местах управления, но эти места, опять же, идут по назначению президента. Поэтому даже самые мелочи, цены в магазинах, что-то еще, это ответственный президент. Вот. Поэтому руководитель всегда ответственный, чтобы у нас не произошло потопы, пожары, теракты. У нас вообще президент вообще ни за что не отвечает, и к нему никаких претензий. Почему? Почему он не создает условия для безопасности страны? Тем часом пропагандистка Витя Зева снова бовкнула Зайвого и призналась, что ж приховують у Кремля або уже ведь и не приховывают. Когда мы говорим о том, что мы освобождаем не только территории, но и людей, нам еще предстоит поработать над этим вопросом. Потому что за пять минут вот все то, что у людей в головах, не только за эти десять лет накопилось, но и было до этого, просто так не выветрить. Вітаю, мої незламні українці. Це проєкт «З дна постукали. Та я інна на бок. І я зібрала чергову добірку абсурдних заяв, якими сьогодні пропагандисти нагадують, чому терористичний режим Путіна має обов'язково зазнати краху. Тож звіття зівої і розпочну, бо вона відкрито визнає, що Росія веде загарбницьку війну, пріоритет якої нові території. А розповіді про захист Донбасу чи приміром російськомовного населення. Всього на всього байки, якими путінські посіпаки намагаються виправдати вторгнення в Україну, що ж касається тих э, жителів України, які продовжують нас чекати, їм за це низький поклон і безконечна благодарність. За це дійсно спасибо. Но таких людей просто тоже не нужно обольщаться. Их не так, чтобы очень много. Поэтому, когда мы говорим о том, что мы освобождаем не только территории, но и людей, нам еще предстоит поработать над этим вопросом. Потому что за 5 минут вот все то, что у людей в головах, не только за эти 10 лет накопилось, но и было до этого, просто так не выветрить. Тому робота нам всем предстоит напряженная, но при этом, я напоминаю, в первую очередь мы должны знать и помнить, что в приоритете у нас наша безопасность, наши интересы. И в первую очередь хорошо должно быть нам. Хоча щодо того, що в Україні практично не залишилося тих, хто чекає на прихід російської армії, так це правильно, адже жодних ілюзій в українців більше немає, і ми прекрасно розуміємо, хто є хто насправді. Та, найцікавіше, что це уже, разумеем, не только мы, украинцы. Ось, посмотрите на эти прекрасные кадры и зверните внимание на заявы. Владимир Владимирович, как так получилось, что вы, будучи президентом нашей страны, э, настолько безответственным человеком оказались, что собрано огромное количество фактов по э, СВО, специальной военной операции, которую вы затеяли. Э, э фактов предательства со стороны высших эшелонов власти. Например, эксперт, военный эксперт Константин Сивков заявил о том, что э, война, вот эта вот операция могла быть закончена уже в мае 2022 года. Получается, два года наши родные, близкие люди, наши мужчины проливают свою кровь зря. Получается, что э, факт предательства на лицо. И это не один, не единственный факт. И я думаю, что эти факты, этих фактов гораздо больше, чем просто те, которые всплывают, о которых уже известно. Они это доказывают в полной мере. Я хочу сказать, что все, что происходит в нашей стране, это политика президента. Многие говорят о том, что якобы президент хороший, бояре плохие. Но кто этих бояр ставит? Кто этих бояж ставит на эти места? У нас практически э, президент назначает губернаторов, мэров мы тоже не выбираем. То есть мы практически отстранены от э, управления своей страной, мы не можем вообще выбирать. А те выборы, которые существуют, они настолько формальные, в них практически никто не верит. Еще есть такая фишка, что говорят, что если я не Путин, то кто? Вы знаете, у нас официально 146 миллионов в стране, и неужели нет порядочных, честных людей, которые живут в этой стране, у которых нет бизнеса в чужих странах, нет счетов в чужих странах, дети, которых учатся и работают, и внуки в этой стране, и люди, которые действительно заинтересованы в том, чтобы страна жила и процветала. Як вам напишіть у коментарях, до речі, ваші коментарі та вподобайки під відео допомагають його просувати на Ютубі. А отже, якомога більше людей побачить і цей випуск, і те, що насправді відбувається на болотах. Підот для вас прямий ефір від прийомних президента, де забрались ірландушний краждань сьогодні. Да, вот мы приехали из Пензы для того, чтобы выразить свое недоверие президенту Владимиру Владимировичу Путину. Потому что, например, вот я считаю, что он нарушил все пункты своей клятвы. Лично я как мать, как бабушка, как просто женщина, как человек, как гражданин своей страны, где просто массово в мирное время гибнут люди, я не доверяю нашему президенту и вы, приехала сюда для того, чтобы выразить это недоверие. Президент сказал за то, что он никогда не уходил от ответственности и он за все, что происходит в нашей стране, несет полную ответственность. Он это говорил неоднократно. но тем не менее, ми просто сейчас наблюдаем с вами да фіксірував то э, постоянно в нашій стране в мирное время гибнуть люди. Аральна картинка а там зовсім не така, як на блакитних московських телеканалах. І я знову знайшла для вас цьому підтвердження, бо не пропагандою єдиною, адже поки рупори Кремля постійно брешуть, що в них все за планом нет, а Росія процвітає. Вот что сейчас на самом деле происходит в тех регионах Араифии, которые пострадали от отвода. Жители, улицы, сельские хозяйственные, караваны, фабрика механизаторы города Оренбурга столкнулись с бездействием и безразличием наших властей. 60 апреля 2024 года к нам в дома пришла большая вата. СМИ не оповещала жителей. Люди не успели спасти свое имущество. После ухода воды, которая стояла 10 с лишним дней, на расчистку улиц и на помощь жителям не было выделено никаких средств. Комиссию по утрату имущества мы добивались около двух недель. Обработки территории тоже по сей день не производилось. Мусор не вывозится. На все наши обращения в УК природы и администрации никаких действий не последовало. Як бачите, спочатку повінь завдала їм чимало клопоту, а тепер бездіяльність російської влади. Бо у Кремлі не переймаються тим, що комусь там на Росії немає де жити або немає що їсти. Тож, звісно, історія з компенсаціями, тобто їх відсутністю, набирає обертів. А ті, хто стали жертвами стихійного лиха на болотах, продовжують записувати ось такі відео. нашому пасовки проживає багато багатодітних сімей, пожилих людей. которые пытаются своими силами восстановить то, что несла вода. Обещанные на собрание помощи с администрацией люди так и не увидели. Людей бросили на, <связь> на выживание. Тепла нет, горячей воды нет, света частично в поселке нет. Индексации по выплатам не производились. Выплаты приходят либо частично, либо некоторые семьи еще не получили ничего. Просим обратить внимание на проблемы нашего поселка и бездействие администрации нашего города. бачите, просять і просять. Як думаєте, може, хоч цього разу їх почують у Кремлі? Бо ж як ми бачили, на парад до дня перемоги грошей не пошкодували, як і на інавгурацію, тобто коронацію царя. Тож, поки одні випрошують допомогу і ледь кінці з кінцями зводять, інші святкують. Усе підряд, і ту ж саму інавгурацію бункерного диктатора, і якусь там ще перемогу, яку самі придумали, і у яку ж самі повірили, Владимир Володимирович Путін вступив в должність президента Росії. Ура! Интерес, безопасности безопасность народа России будут для меня превыше всего. Маразм, как видите, міцніє, И это еще не все. Ба більше у Кремлі витрачають мільйони на те, щоб спотворювати правду. Для цього навіть історією не гребують, її просто переписують. Її за правління Путіна намагаються нав'язати суспільству позитивний образ радянського диктатора Сталіна, вносячи зміни до підручників з історії. Мовляв, він вивів до перемоги і захищав інтереси країни. преступный сталинский режим вот так вот красной нитью проходила через многие учебники то сегодня вот в нашем едином учебнике естественно роль сталина она изложена именно должным образом то есть объективно тот человек который занимал должность верховного главнокомандующего и тот человек который От особі на стоїть атмітіть э, чутко э, защищал интересы советской внешней политики, в тому числі в годы Курской битвы. Ось так от тепер на болотах новий культ у підручниках Сталіна показують не тираном, а захисником. Він представлений як людина, яка обіймала посаду головнокомандувача, і жодна велика операція не проходила без його участі. Як вам? впевнена, із цього приводу вам теж є що сказати. Тож діліться думками у коментарях. Ну і не забувайте, з вами була я Інна на Бок. Ну а хто знову постукає на болотах? Обов'язково розкажу у новому випуску. І бережіть себе, бережіть Україну, і побачимось.